Як ставляться люди до барикад та наметів на хрещатику? Чи потрібно продовжувати протест в такій формі? Чи краще прибрати барикади? Що з цього приводу думають звичайні громадяни? Ходімо, спитаємо сьогодні у народу. Для мене так. Да. Почому? Тому що я мені хочеться пройти і все стано. Це все, то, що зараз робиться, просто неприємно. Мне кажется, здесь должна быть интеллигенция, уважение, говорится, вот, которые люди здесь живут, гражданам, правильно, да? детям, да? туризму, да? сейчас весна идет и все остальное. Ну, она ну, просто устаешь. Сперва как-то, да, все это было внутри, а сейчас уже, ну, уже немножко, уже все. хочется весны уже. Тепла хочется побольше, красоты побольше. Конечно, стоит, потому что если мы считаем себя европейской страной, ну, делать такое в центре, в самом святом месте, будем говорить, откуда начиналась Украина, Русь, ну, это не совсем красиво. Ведь, грубо говоря, сейчас, если подойти на Майдан и спросить у тех, кто там стоит, и задать вопрос, что вы хотите, они вам не ответят. Ведь начинался Майдан у нас с 30 ноября, когда мы хотели в Евросоюз. Ну, ясно, что с Евросоюзом у нас произошли подвижки. И сегодня уже начинаются политические игры и манипулируют народом для того, чтобы добиться своих каких-то политических целей. Я считаю, что это не совсем правильно. Нельзя народ в темную использовать. Я уважаю, что потребно, да потому но ну, загруженный центр все-таки столетий и так далее, але мирным шляхом потребно и одни стороны, и с и идти на уступки по Дружецькі, побратські, як сказати, ми ж Україна, велика держава в Європі, у світі. Потрібно знаходити якісь шляхи вирішення, мирні шляхи, ділові шляхи, щоб Україна все-таки була потужною державою у світі, не тільки в Європі, а у світі. Подивіться ті дими, задимлені, ті скати. ну Для чого це робити? Тут же теж ж народ проживає в центрі України, в центрі столиці. Я рахую, що це потрібно. Взагалі я ісключив такі методи. Ну, я думаю, все-таки стоїть, тому що все-таки прикратити погром і як то щоб... Чтобы... был лучше проезд, но, возможно, оставить только на Майдане, ну, как бы, в принципе, мирный протест. Ну, как киевлянина, я думаю, стоит. Просто, ну, есть определенные неудобства. Я думаю, можно было бы уже хотя бы дорогу освободить, перейти на тротуары, и на тротуарах тоже можно ну, там высказывать свое мнение. Обязательно стоит. Просто жалко смотреть на Киев, во что его превратили. Я вообще против таких методов борьбы за свои права. Ну, как мне пока ничего не мешает, ну, в принципе. Ну, ну, людям мешает, конечно, и пробки, и на работу трудно добираться. Ну, так, ну, это как моя позиция, пускай пока, пока пускай стоят. Если существующая власть выполнит все требования. Конечно, надо разблокировать. Зачем держать людей, морозить? Люди вышли не за деньги, а вышли за идею. А идея – это свобода, равенство всех национальностей в нашей многонациональной Украине.